Мне ведомы земли живые панорамы, Обличия городов, их нравы и грехи. Я видел сонмы звезд, Служил во многих храмах, О виденном пишу трактаты и стихи. Я древний звездочет, Молитвенник пустыни, Смиренный страж садов, и вспаханных полей. Молюсь о них непризнанной богине, не осудите за молитву ей. Она луч солнца, нежный ритм газели, дыхание ветров и мрамор женских тел. Весной деревья одевает в зелень, являет наших помыслов предел сокрытая в разнообразных ликах. Она вселенной суть, и ей равновелика.